Всем привет! И вот мы на Баня-фесте. Собственно, начинаем мы с большой такой коллективной общаковой бани от компании Баниум. Довольно интересная баня. Конструкция интересная как раз для большого количества человек, замечательно, круто попариться. Сердцем бани в данном случае является интересная печка от компании Everest. Печка Everest 60 Inox. Это печка большого объема, по наименованию до 60 кубов, сделана из нержавейки, с большой закрытой каменкой, с большим панорамным стеклом. А еще, что очень круто, она без выносного топливного канала, что сейчас дикая редкость. То есть большие, практически коммерческие печки в основном все делают с выносным топливником. А для таких шатров как раз печь нужна, чтобы аутентично выглядела, прям топящаяся, прям здесь внутри. Что можно еще интересного про печку сказать? Смотри, прикольно горит. И сразу будет видно, что она не просто из нержавейки, а внутри дополнительная футировка по, скажем так, радиусу топочной камеры, шамотный кирпич. Срок службы печи побольше, ну и, соответственно, реально можно назвать сразу коммерческой печкой. Дров много, регулировки на печи на дверке 2. Стекло чистое, соответственно, прикольно, классно. Это у нас еще маленький мини-каминчик в бане. Замечательно. Сколько, ребят, печка топится на выход в режим? 1,5 часа примерно. 1,5-2 часа, вот нам вот ребята говорят, те, кто пользуется этой печкой, 1,5-2 часа в режим выходит, можно париться, готово. В принципе, у нас есть наш классный инструмент, как помним по прошлому видео, пирометр. Можно некоторые параметры прощелкать, посмотреть, что получим. Давайте с дверки начнем, как пользовательский момент. Сама по себе дверка у нас горячая, 120 градусов, соответственно. Ручка 70, скорее всего. Ну, горячо, но не прилипнем, но пользоваться в перчатке точно. Регулировочки, наверное, отснять не получится, они отражают, но примерно 60 градусов, что тоже приятно, хорошо. По каменке можем отснять только наружную каменку, внутреннюю не получится, но по наружней вот здесь 100 градусов, вверх 80. Вот здесь сверху самая большая температура, ну, в пределах 130 градусов где-то ловит. Соответственно, наружная каменка сильно нагреваться не будет. Печь не фонит. Печь комфортная, около нее, в принципе, стоять, ну, норм, не сильно жарко, приятно. Основной кайф – это закрытая каменка. Вот 2 вороночки. Вот, соответственно, сразу после нашего ролика ребята начнут здесь коллективное парение. Надеюсь, тоже поучаствуем, посмотрим, как работают вороночки, как работает закрытая каменка. Стоит что-то на типа ППС, это натрубная закрытая каменка. Тоже, в принципе, такие вещи продаем. Можно обратиться. Стартовая труба, ну, наверное, отражает, конечно, потому что фантастические 120 градусов не верится для банной печи. Ну, пусть будет. Сэндвич. Ну, сэндвич 60 градусов. Он горячий, кстати, и не критично, нормально. Соответственно, скорее всего, закрытая каменка действительно очень много температуры забирает. Печь для бани очень даже эффективная, прикольная. Ну, собственно, давайте теперь в ожидании парения. До встречи.